Вітаю, це програма про владу і не тільки в студії для вас. Працює Ірина Яковенко. А говоритимемо сьогодні, як завжди, про Первомайськ і сусідні населені пункти про людей і про те, що їх турбує. А сьогодні, зокрема, затронемо тему дітей і спорту. Адже сьогодні в нас в гостях президент Федерації кіокушин-карате Юрій Васильович Галімон. І окрім того, він ще є і безпосередньо тренером. Так, вітаю так, вас, Юрій Васильовичу. Добрий день. Нагадаємо нашим слухачам, що вони можуть брати безпосередньо Участь у нашій розмові для цього всього навсього необхідно набрати номер телефону прямого ефіру. Він у нас залишається незмінним 35 222 І на ваші запитання обов'язково дадуть відповідь. На ваші запитання дадуть відповідь. Телефон 35 222. Про владу і не тільки. Юрію Васильовичу хотілось би розпочати, звісно, з самого початку. Зараз у нас вересень нещодавно розпочалися заняття в загальноосвітніх школах. Відповідно, позашкільні заняття також відновилися. Я так розумію, що особливого цього року діється в сфері кіушин-карате? Ну, скажімо, цей та для нас. довольно, я сказал, ну, сказал бы, начался успешно. Почему? Потому что у нас появилось два отделения. То есть Федерация карате расширяется и довольно, скажем, неплохо расширяется. У нас есть, так как мы уже работаем на улице Короченко, микрорайон Короченко, теперь у нас есть отделение на Киевской. Это район район администрации Киевская 2А. И открыли на микрорайоне, в вашем родном, это фрегат, вот, спорткомплекс комплексе фрегат, открыли отделение карате. Я считаю, вот, как бы старт хороший. Я так разумею, вашим тренерам добавилась работы, так и чьи-то количество, людей, которые работают с детьми. Конечно, да, у нас добавился еще один инструктор, ответственный за отделение на Киевской Епихин Сергей Анатольевич, и готовим еще ребят, которые тоже будут помогать будущие инструктора. Ну, есть есть люди, да. А звідки вы берете цих этих людей? Це місцеві люди, чи запрошені, чи виховані вам Нет, это все наши ученики, все люди, которые у нас занимались со мной раньше, еще до меня, скажем, которые вернулись спустя некоторое время в спорт, в карате, в хикушин, в частности, либо же по каким-то причинам вернулись в город, в свой родной город Пермь, вот и как бы это все наши, все наша семья. Я так разумею, Лито не привід відпочивати для спортсменов, тому что спорт это, в принципе, тема такая серьезная, и не можно просто сегодня заниматься спортом, а три месяца летних не заниматься спортом. Чи продолжаете вы свою деятельность именно в летний период, когда у всех нормальных детей, скажем так, начинаются каникулы, ваши дети чем занимаются? Ну, скажем, у нас тренировки не прекращаются, почему? Потому что, ну, если дать долгое время для отдыха, потом очень тяжело собрать, как на физическом уровне, так и на психологическом уровне ребенка, ну, и также самого взрослого человека. Естественно, Летний, летний, период у нас намного э, менее, насыщенный, нежели э, там весна, осень, зима. Вот. Э, мы занимались июнь, июль. Э, и в конце августа у нас мы провели третий совместный спортивный лагерь оздоровительный э, городской федерации, районной федерации на территории Довгопрыстинской сельской рады. Э, вот. Который, скажем, у нас уже традиционный уже можно назвать, потому что он третий. Вот. Который прошел при поддержке Василия э, Капацина вот э, фонда его и на котором в принципе мы успешно завершили э, спортивный сезон так как сезон у нас идет от сентября к сентябрю мы подвели итоги уходящего года и данный, данный лагерь как вы уже могли посмотреть на телеканале Всесвет свет э, и в соцсетях вот, довольно был насыщенный, я бы сказал, был успешный. Все родители и дети оказали, ну, получили массу удовольствия, все довольны проведением данного лагеря, вот, несмотря на все, скажем, сложности материальные и, скажем, такие вот эмоциональные, Оганизм. да, организационные. Вот, и я думаю, что как бы он очень полезен, полезен, его надо делать, и он должен проходить Продовжати ймі статус традиційного ви говорите, він вже втретє проходить. Так да. у вас відповідно ви зробили якісь напевне висновки з попередніх років, що необхідно додати, що необхідно змінити. Які висновки зробили? Що дітям зараз треба? Во первых кожен год ми стараємося працювати на якоїсь то проблеми. Проблема скоріше, вони на психологічного рівня, для того, щоб дитина мог от який був в 2010 году. У нас перший лагерь ми у проводили в Грушевці. вот он був направлений на. Mmm... -hmm. скажем, поддержание ребенка эмоциональном, эмоциональном поддержании ребенка, потому что дети были как бы менее такие устойчивые. Второй лагерь у нас был, который на Долгой Пристани проводили сельской рады на территории, он был посвящен побежда, побеж, скажем, победе над своими страхами. Вот, то есть мы старались все тренировки провести там, где максимум есть риск и где дети боятся высоты, воды, скажем, течения. Вот, вот такого было направлено тренировки второго лагеря, а третий у нас был лагерь посвященный уже э, «Открой себя». То есть каждому ребенку мы так построили весь тренировочный процесс, что каждый день у нас проходили разные мероприятия, то есть разные турниры. Был турнир по стрельбе с пневматической ружья, был турнир по сумо, прохождение полосы препятствий. Вот, и то есть это, эти все турниры, которые проходили, они были э, ну, однодневные, понятно, каждый день. Они давали возможность каждому ребенку открыться, то есть слабому слабый мог победить, скажем, сильного в ловкости, в меткости. Сильный, допустим, мог ну успевать, только только мог успевать слабый. То есть каждому ребенку дали возможность открыться. Вот это был весь лагерь, посвященный то, чтобы ребенка поддержать всячески. Ну и, скажем, как говорится, там ложка дегтя была о том, что дипломы выдавались только за первые места. То есть мы стимулировали детей только абсолютной победой. Вот. Многие получили массу удовольствия. Те, кто даже не занял места, тоже были все счастливы и довольны. Вот. Получаем, до сих пор получаем положительные отзывы от родителей, от спортсменов. Не только с Пиромайска, не только с Пиромайского района, потому что были представители из Киева. Вот. Ученица приезжала, она сейчас живет в Киеве. Были ребята-представители молодежи Одессы, было три человека, которые тоже массу удовольствия получили, которые сейчас отзываются очень положительно, созваниваемся, пишут в соцсетях и всячески наши фотки, которые мы ну, сделали на протяжении всего лагеря, до сих пор находятся на первых страницах контактов и всех остальных социальных. Да, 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 да. <реш> Юрий Васильевич, вы говорите, у вас направлены таборы на різноманітні подолати себе, так? Для цього використовуються такие не совсем традиционные методы Доволі інколи, з першого погляду, якщо так можна подивитися, то небезпечні. Ви, як тренер, не боїтеся брати на себе таку серйозну відповідальність за дітей? Ну, ви знаєте, навіть як тренер, звісно, ж, боюсь. Якби не боявся, то не був чоловіком. Однажды я вже взял эту ответственность, на 10 лет тому. начал заниматься с детьми, начал заниматься с подростками, со взрослыми. Да не только с детьми ответственно, даже взрослого человека берешь с собой на соревнования, потому что ездили контингент наших спортсменов был разный за все время существования организации. Вот. И были взрослые люди, были люди, которые постарше меня, там, и на 10 лет принимали участие в соревнованиях. Я тоже переживал, чтобы не было очень серьезной травмы, которые бы там могла привести там, каким-то там последствиям. Вот. Но за это все время у нас ничего не было. Да, ушибы были, да, там синяки, да, небольшие, скажем, там значительные переломы. Ну, это спорт, это жесткий вид спорта, который, в принципе, предполагает. Ну, как говорится, в народе говорят, там, волка боятся в лес не ходить. А так же самое здесь, да, там, разрядим обстановку. Вот. Как бы боимся, но работаем, по-другому не получится. Потому что если ребенок не будет сейчас побеждать вот эти все скажем, такие страх, допустим, той же самой высоты, там, полоса препятствий, там, возможность сообразить, э, то есть, ну, не будет хода ребенка, потому что карате – это не только э, зал, не только спортивный зал, не только груши, там, макивары, там, соревнования, карате – это жизнь. Э, поэтому как бы, у меня на заставке в телефоне стоит, да, там, карате, Кикушин, карате – это жизнь, потому что карате везде. То есть, выходишь со двора, вернее, с дома, и начинается карате. Там, то есть это учтивость, уважительность к людям, вступить в место, это тоже почему же это стиль жизни каратэ, то есть как бы уважение к старшим, к, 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 к сверстникам, вот, помощь всем, то есть это все и есть каратэ, вот поэтому как бы все должно быть направлено на это. Я так розумію, для вас карате це не тільки спорт, а й своє своє різне своєрідна така філософія, так? Я бачу діти, які ходять ну, вже доволі довго на вашу секцію, чи як правильно назвати? Ну, так, так, можна так. Вони, окрім того, що успішні спортсмени, вони ще й дуже самодисципліновані люди. Скажіть, будь ласка, це досягнення вашого як тренера, от як особистості, чи це все-таки входить до філософії карате взагалі? Ну, взагалі, це ізначальна філософія карате. человек, занимающийся единоборством, он должен быть скромный, учтивый, э, скажем, воспитанный. Вот. Ну и там уже, конечно же, где-то маленький процент, возможно, как личностного моего влияния на них есть, но он незначительный. Вот. А в комплексе все приводит к тому, что они действительно воспитанные, дисциплинированные. Э, ну. Ну це дуже добре. Е, дивіться, ви працюєте е, зокрема з дітьми, так дуже багато у вас дітей займається. Е, діти, окрім того, що вони спортсмени для вас, вони ще загально прийнято школярі просто так. Чи вдається вам налагодити от цей, цю грань між діти-школярі, діти-спортсмени? Чи вдається це якось нормально гармонізувати взаємодія з загальноосвітніми закладами зі школами? Ну, ви знаєте, якби от на протяжні багато, багато років ми як би, стараємося з зі школами наладження. Отношения нормальные. Вы знаете, как бы есть, есть нормальные взаимоотношения, но не на таком уровне, на котором бы хотелось бы. Вроде как бы есть взаимопонимание с отделом образования, вроде как бы есть взаимопонимание с директорами, но где-то находится, ну как сказать, ну тот момент или та грань, которую мы ну, не можем мы перейти. Вот. Потому что мы все всячески делаем для того, чтобы детей всячески морально поддержать. Почему? Потому что мы потеряли то время, скажем, ну пусть вернемся немножко на Советского Союза, где спортсменам было быть престижно, уважаемо. Вот. Мы потеряли этот момент, и сейчас мы молодежь не можем воспитать. Почему? Потому что мы не можем воспитать в них личности. Личность не воспитывается в том случае, когда его ее не поддерживают. Это маленького этого человека, который будущий гражданин, его не поддерживают. И вот поэтому как бы, мы мы теряем этот момент. Я понимаю, что как бы школы, да, там у них свои проблемы, свои задачи, как бы, но э, где-то каких то немножко надо уделять больше внимания спорту, не только карате бокс, спорт, футбол, то есть должны поощрять спортсменов, то есть должны быть доски почета, должны быть фотографии на этих доски почета. Я как бы ну, не вправе судить, не вправе, ну, не вправе как бы там настаивать, да, да, ну как бы хотелось бы больше внимания к спорту, чтобы были фотографии спортсменов, чтобы их награждали на линейках. Вот, допустим, последний, последний звонок, мы нормально, опять же говорю, то есть есть навстречу, скажем, идет образование, мы подготовили дипломы, порядка 40 пяти дипломов, раздали их по школам все это было согласовано с отделом образования на этих дипломах поставили печати как мы от спортивной организации нам сказали поставьте и директора школ но некоторые школы наверное где-то процентов 50 школ которые эти дипломы просто не выдали просто забыли либо просто вручили их на э, уроках либо вообще вручили в сентябре то есть ну вы представьте э, ощущение того ребенка который э, всю, как бы все свое свободное время посвящает спорту сидит в спортзалах, ездит на соревнования, зимой и летом он всегда идет на тренировки, потому что надо для того, чтобы достичь какого-то результата, ну вот, спортивного, и не только спортивного, и духовного результата, душевного результата для того, чтобы было. И все это дело проходит мимо. То есть не вызывают, забыли, либо не вручили, либо ребенок стоит, ждет, когда его назовут фамилию. Ему же это приятно, допустим. А этого не случается. Вот как бы вот это очень такие моменты, скажем, очень неприятные. Неприятные, потому что и родители мне об этом говорят, и, и как бы я. Но ну, я думаю, что мы наладим, наладим более лучшие отношения с отделом образования. Вот, и в дальнейшем будем намного, намного, скажем, будет эффективна наша работа. Потому что если не мы, то никто. Это как бы сейчас такое такое выражение, да, если не мы, то никто. Вот так же самое я хочу сказать, если мы, люди, которые занимаются с детьми, не будем по максимуму уделять этого внимания, то будущее у нас, я как бы это не звучало прискорбно, но не будет просто потому что занимаясь сейчас с детьми с каждым годом дети приходят все менее э, психологически устойчивы менее морально устойчивы менее э, физично. физично это это физи физическое состояние это просто ужасно я вам хочу сказать это ужасное физическое состояние то есть они не отжаться не подтянуться не не пресс не растяжка ничего этого нет и, и они настолько ранимые, то есть как бы ну я же говорю что это очень тяжело очень тяжело а те которые ну, Могу устоять, і ми їх не подіржати. Ми просто об'язані їх поділяти. Просто ми обязаны просто поддержать. згодна з вами. Зараз трошечки нагадаю нашим слухачам, що вони також можуть брати участь в нашій бесіді. Для цього необхідно набрати номер телефону 35 222, Зателефонувати до нас у радіоефір і поставити свої запитання до нашого гостя Юрій Васильович Галимон. Відповість на всі ваші запитання, я в цьому впевнена. На ваші запитання дадуть відповідь телефон 35 222. Про владу і не тільки Юрій Васильовичу. Хотілось би ще поговорити про ваші плани. Знаю, що у вас вони просто такі наполеонівські. В принципе, с года в год я чую постоянно от вас, что вы на чем-то кудись куда собираетесь на все чемпионаты, на все соревнования. Расскажите, что планируете в часом і и какая, наверное, главная мета в этом году? Ну, в этом году как бы год тяжелый у нас будет. Ну, как бы и заканчивается спортивный сезон тяжело, потому что в связи с событиями в стране как бы ряд мероприятий спортивных были отменены. Вот, и сейчас начало пошло, тоже многие мероприятия не будут проводиться, согласно календарю плану и украинской федерации и областной, вот и наши так же самое. Но несмотря на это мы стараемся не м, расслабляться. Вот у нас первое мероприятие, которое будет, это 10-11 числа будет в городе Киеве будет абсолютный чемпионат Украины. Вот среди детей у него и взрослых вот, на котором мы обязательно, ну, обязательно примем участие. Уже готовимся, уже ребята готовятся. Вот. Потом у нас будет спустя неделю будет чемпионат, открытый чемпионат области Николаевска, который будет проходить либо в, либо в Березнеговатом СМТ, либо в Николаеве. Вот и в ноябре у нас будет чемпионат города, ну внутренний открытый, в зависимости от того, как у нас получится э, с финансированием, как мы сможем, если не найдем какой-то там поддержки финансовой, то мы его проведем внутренний между собой. Э, если же найдем, то естественно открытый пригласим спортсменов, которые приедут с Украины, как было в 2013-2012 году. Вот и конец года, конец года у нас Европа. Вот, но опять же под вопросом, потому что ну, пока пока сложно. Сложное да, финансирование, пока сложно с этим. Но мы не успокаиваемся, мы ряд, добавим ряд своих мероприятий. То есть проведем чемпионат города по кроссфиту. Мы его уже проводили в прошлом году, будем его проводить раз в полгода для того, чтобы ребята были всегда в хорошей физической форме и поддержать немножко, заполнить этот вакуум отсутствия соревнований. вот И как бы всегда нацеливаемся на то, что еще раз когда-то, Чемпионат мира Японии. Мы были в 2012 году. Вот, пока для нас эта вершина оказалась не, ну, не, не вот, Но мы стремимся к нему, что может быть через год, через два, через три мы обязательно опять поедем туда и опять будем пытаться. Вот. Европа у нас пока второе место, тоже охота воспитать чемпиона Европы, к чему тоже будем стремиться. Ну и Япония, как бы вот такие вот планы той факт, что проводят самую в Японии, напевно, дудеев вам натхнення. Да, да, однозначно, что это, скажем, страна, где появилась карате, и стать призером на этом турнире в этой стране, это очень почетно для, для, скажем, для любого спортсмена и очень престижно для любого тренера. Вот и все туда стремятся, все туда едут, несмотря на то, что это очень э, дорогое, а скажем, такое мероприятие, да, и далеко, вот, ну, мы стараемся идти туда. Я знаю, у вас працює багато вікових груп, ну кілька принаймні, так яким чином взаємодіють ваші діти от, з різних вікових груп між собою? Чи допомагають, чи навпаки там випробовують? Як налагоджена взагалі ця робота? Да, ви знаєте, як как би, бы, ми перш ми. Мы... Ну, разграничим группы, то есть есть детские, есть средняя группа и взрослые. То есть как бы тут уже немножко проще с ними работать. Есть группа сборников, где уже ребята, которые ездят по соревнованиям, там как бы разный возраст. Это я вам хочу сказать одним словом, это огромная семья. То есть это огромная семья, которая, в принципе, то есть без какого-либо, можно сказать, прямо, без там, переносного смысла, без ничего, это семья. То есть все, что под это подразумевает, это забота, это помощь, это взаимопонимание, это взаимоподдержка. И не только даже, наверное, со спортсменами, с детьми, а именно и с родителями. Потому что мы 1 сентября собирались на собрание, тоже каждый год у нас собрание многочисленное, то есть собирается практически больше половины наших родителей, наших детей новеньких и те, которые уже ходят к нам. Вот. Мы обсуждаем проблемы, дискуссируем, то есть я как руководитель вожу э, отчет держу перед родителями за проведенную работу и за, за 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 финансы скажем за взносы которые они платят то есть как бы все это проводим потом обсуждаем в теплой такой скажем дружеской обстановке критику слышу на свою сторону я их критикую они меня критикуют то есть как бы это и наверное из этого у нас и получается такое скажем такая продуктивная работа яка из правды я такой семейный справок да, да, ну, да, Батьки папки да. молодцы конечно если они очень так хорошо относятся до спорту и до детей своих їх, відповідно. Я якраз готувала це питання для, для вас. А ще мене цікавить, ось який аспект батьки е, тих дітей, які вже давно займаються, і батьки, дітей, які щойно прийшли до вас, відрізняються між собою, от, взагалі до ста, ставленням mm. до спорту, до занять, до дітей. Ну, звісно тому що якщо дитина ніде не займався, звісно, не дивляться немножко на це все з широко відкритими очами. широковитими коли ми проводили першу тренування на спортивному комплексі. фрегат, тоже пришли новенькие родители, они были немножко шокированы, к чему же мы будем учить детей, особенно когда у нас э, ребята, которые уже чемпионы многочисленных соревнований, э, провели небольшой такой э, 30-секундный, скажем, поединок, они были шокированы, куда же мы детей своих отдаем, вот, но ну, я как бы их успокоил, сказал, что это время, ну, это для этого надо небольшое время, это не один год работы, то есть все сначала будет намного проще, спокойно, вот, а там дальше уже будет как бы, уже если вы захотите, если ребенок захотит, вы захотите, можно уже будет двигаться на такие вершины, вот, так что, а те, которые уже у нас с детьми, они абсолютно, я в их лице осуществляю все, всяческую поддержку, вот, и моральную, и, скажем, они, допустим, когда мы проводим турниры в Первомайске они все приходят, все помогают, все разлаживают нам, все весь зал украшают, то есть все грузят, выгружают, вот, то есть, как бы, то есть поддержка очень огромная, и, наверное, Із цього ми хорошо на все виходить. Взаємотно, де з родителями. Поэтому так вот оно у нас і виходить. Наостанок Коротесенько абсолютно в двох словах. Як швидко може досягти дитина результату, якщо прийшла? От, в будь-який спорт, напевно, кіокушин, карате, це не виключення з, з ряду спортивних занять. Як швидко може отримати результат і від чого це залежить? Ви знаєте, залежить все це от ряд факторів. Ну скажем. Один из основных, ну, я назвал бы три Это правильное взаимодействие Взаимодействие тренера, ребенка и родителя Вот если есть эти три составляющих Результат будет очень быстрый Очень быстрый, просто как бы ну, молниеносный Потому что родители будут порабатывать с ребенком дома Они будут контролировать Они будут всячески стимулировать его занятия спортом Они будут где-то контролировать его там, Чтобы он делал зарядку Чтобы он старался еще дома заниматься По, по максимуму хотя бы физически себя поддерживать хорошо В форме вот. В свою очередь ребенок видя такое, скажем, внимание от родителей, плюс от меня как бы взаимо... И вот от этого всего будет и идти результат. Ну и опять же, можно уже, скажем, четвертый фактор назвать. Это, естественно, школа, так как мы занимаемся со школьниками. Если школы, школьники будут поддерживать, значит, и э, школу будут поддерживать, тогда, значит, и школьники будут давать хороший результат. Ну, я вам обожаю, чтобы у вас все эти складовые, ж были у вашей деятельности. Я вам Дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Нагадую для наших Спасибо. слухачів, що в гостях у нас був президент Федерації кіокушин-карате Юрій Васильович Галімон. На цьому ми завершуємо нашу програму, тому що час нас підганяє. Це була Ірина Яковенко. Дякую вам за увагу! На все добре!